Кросс, офицер 57-й отдельной мотопехотной бригады имени Кашевого атамана Костя Гордиенко к нам присоединяется. Приветствуем вас в эфире. Да, добрый вечер. Расскажите, пожалуйста, об оперативной обстановке в Волчанске, где именно идут бои. Ранее Генштаб сообщал о том, что силы обороны сорвали планы российских оккупантов продвинуться в вглубь городской застройки и там закрепиться. Что по состоянию на сейчас? Что скажете? По состоянию на сегодня сил обороны Украины получается стабилизировать линию фронта на Волончанском направлении в районе Глебицкая, Липце, Бугроватка. Старится противник пытается осуществить штурмовые действия, которые были безуспешными. В районе города Волчанск наши подразделения усиливают оборону с целью улучшить тактическое положение. Город находится под контролем сил обороны Украины. Скажите, кого Кремль бросил на прорыв линии обороны на Харьковщине? Кем представлена группировка, какие войска и насколько хорошо они оснащены, подготовлены и слажены? Как и на других направлениях, враг использует мобилизованных, которые совсем недавно прибыли в ряды вражеской армии. Их российская команда не жалеет их, привлекает к штурмовым действиям. За ними более профессиональное подразделение армии РФ имеют лучшее оснащение и средства поражения. Они идут за штурмовыми группами для закрепления на новых участках. Сейчас в телеграм-каналах распространяется видео мощного взрыва в больнице Волчанска. Ранее была информация о том, что там расположились российские военные. Вам что-то известно об этом? Да, там было большое скопление сил. Они там накапливались и шли дальше. Но наша авиация их там остановила. Был очень большой взрыв и много потерянных. 200-300. Россияне атаковали одно из сел Волчанской общины, были ранены медики, водители, начальник, глава Волчанской городской военной администрации. Какое оружие использует армия Российской Федерации? Мы уже знаем, что это управляемые авиационные бомбы. Что еще? Ну, вражеская армия использует весь спектр поражения. Это Крупнокалиберная артиллерия, КАБы, комплексы С-300, ФПВ-дроны. Все, что может усилить их пехотные атаки. Ну, пока имеют достаточное количество средств поражения, чтобы очень, ну, что очень усложняет нашу работу сил обороны. Больше недели такие активные бои на Харьковщине, больше недели российская армия пытается продвинуться. Мы можем говорить о потерях в живой силе и технике? Ну, оккупационная власть на этом направлении несет большие человеческие и материальные потери в технике. Подразделение 57-й мотопехотной бригады на этой неделе уничтожили 4 танка Т-72, БМП-2, единиц, много другой техники, таких как БАГИ, МТЛБ, УАЗ, УРАЛ, ЗИЛ, БПЛА залы Более детальную информацию ежедневно публикует Генеральный штаб ЗСУ, где вы можете увидеть, как резко изменилось количество потерь врага. Это заслуга наших военных на Харьковщине. Скажите, удается ли брать в плен российских оккупантов? Возможно, они издаются сами. Если да, что рассказывают? Недавно наше подразделение, 57-й МВПР, взяли в плен одного из военнослужащих оккупационной армии. В своих объяснениях они рассказали, он рассказал о местных штурмах, на которые их отправляет командование, и равнодушие к будущему этих солдат. Конечно же, встретив сопротивление наших сил обороны, они были деморализованы. Скажите, а о заград отрядах, взятые в плен российские оккупанты, что-то рассказывают, потому что ранее появлялась информация о том, что российских военных отправляют в бой в Харьковскую область в это же время на территории Российской Федерации их ожидают заград отряды для того, чтобы ликвидировать в случае, если они будут отступать. Да. Так и если их отправляют. И говорят вперед только вперед, назад только раненые и двухсотые. А еще, говорят ли они что-то о своей мотивации? Знали ли они, куда шли, что идут на мирные города, на приграничные села, где живут старички? Это не линия фронта, где мы знаем уже два года идут, больше двух лет идут бои, это Донбасс, Луганская область, Запорожский фронт, что это как бы мирная территория, где не было боев, кроме того, что Россия обстреливает эти мирные города ежедневно ракетами, управляемыми авиабомбами. Ну, то, как это... Военные недавно прибыли, ну, подписавшие там контракт или мобилизированные, то я думаю, не все из них понимали, куда они идут и что их там ждет. Главнокомандующий вооруженных сил Украины Александр Сырский заявил, цитирую, «Мы понимаем, что впереди будут тяжелые бои, и враг к этому готовится». Конец цитаты. Известно ли вам о том, как именно российские оккупанты готовятся к этим тяжелым боям? По нашим оценкам, враг еще не ввел все свои резервы на этом направлении. Поэтому мы готовимся к усилению и давлению также усовершенствуем линию обороны и используем все средства, которые не позволят врагу продвигаться по нашей территории. Ну и последний вопрос: есть ли понимание, какие в целом цели Кремля на Харьковщине, для чего им Волчанск, какие стратегические и тактические цели имеет эта попытка наступления? Ну Волчанск имеет важное тактическое значение поскольку из города можно будет осуществить дальнейшее наступление на территорию Харьковщины, а также попытаются прорвать наши линии обороны. Но силы обороны Украины прикладывают все усилия, чтобы враг не достиг своих целей. Спасибо вам за то, что нашли э, время с нами поговорить. И спасибо за то, что защищаете Украину. Офицер 57-й отдельной мотопехотной бригады имени Кашевого атамана Костя Гордиенко с позывным «Кросс» рассказал нам о том, что происходит в районе Волчанска, где силы обороны Украины э, держат оборон. Вся правда о войне России против Украины. Узнавайте оперативные новости первыми в телеграм-канале Freedom. Freedom только то, что действительно важно знать. Подписывайтесь, ссылка в описании.